Женя. Если вы спросите, Покажите Женю, пишут. Нет. Он называет Женю дядей. Так вот, если вы спросите, когда у нас свадьба с Александром, да, мы пришли от Оли к тебе, понятно, ты лучше. Конечно, пришли от Крис ко мне. Так вот. Свадьбу ему парню 27. В этом году он будет 28 будет. И все вопросы к моей сестре, потому что она знает, когда это будет, что муж бухает, что делать? Уходить, наверное, от него надо. Планируем ехать на отдых вместе. Пока, кстати, не знаю куда, и, может быть, вы посоветуете, просто Турцию как-то не очень. Я в пижамке. Да. Так вот, про Ольгу Ветер. Общаются ли они с Глебом? Они общаются с Глебом, Глеб приходит. Хватит на мне пиариться, рассказывай о себе. 2 дня назад... Смотрите, какая, а? Ей просто о себе нечего рассказать. Поэтому она обо мне рассказывает. Я просто хочу, чтобы вот мои подписчики... Даже мои подписчики пишут, ей что, не почему я рассказываю про Ольгу Ветер. Потому что я хочу, чтобы ее подписчики поняли, что она вам рассказывает не все. Расскажу вам все я. Да. Так вот. Оля Ветер не будет вышел в сад. Объясню почему. В Таиланд вот говорит. Хватит пиариться за счет меня. От Оли к тебе пришли. Конечно, у меня же интереснее. У меня уже 700, понятно, удачи тебе. А где твой парень? Задавайте вопросы по поводу Оли. Я давно сдала на права. Что у Оли с выигранной... Кстати, по поводу выигранной квартиры. Пока ничего не известно. Вроде сначала говорили, мы тут что в Московском квартира достраивается, дом вроде достроился, но дома там нету. Где дом? Ой, братску, привет! Неизвестно. Это по словам Оли, как Оля мне рассказывает. Вот, она ездила в компанию, туда ей сказали, что он думает, что делать, кодировать тогда его. В 2017 году, в конце, вилами по воде писано. Квартиру мы еще не знаю, когда переедем. Так. Крис, тебе лучше. Мы живем в Московском. Инна обещала прийти ко мне. Когда? Не знаю. Инна пока... Привет, Данюш. Меня не слышно, потому что Дерябина орёт. Сколько вы с Олей дружите? С телепроекта. Когда я приехала с Сейшел, наверное, с июля 2016 года. Поэтому и даем. Ой, ты расскажи правду своим подписчикам. Что ради подруги не сделаешь? Конечно, пусть пиарится. Стала очень красивой, спасибо большое. Привет из Чечни. Ой, тебе только такие смотрят, Чечня. Пишет, у Дерябиной голос противный, тебя не слышно. Конечно, не слышно, потому что... Ты орешь. Ты еле разговариваешь. Подписчики, хочу вам сказать. Сучка. Темненько тебе. Кристина, уйди в другую комнату. Кто это? Данил, ты пьян? Когда в ТЛТ? Оля, как я была неделю назад, поэтому я просто не ела. Не знаю, может быть, на следующий год. А документы есть какие-нибудь на этот дом у нее или ей? И рот широкий. Нет, у меня рот широкий. Именно что Оля просто подписала документы, но, видать, их просто не прочитала. Поэтому теперь она без дома, но в съемной хате. Может, чтобы... Нет, я прочитала. Просто там не уточнили, какой номер дома. Да? А оказывается, да. Это может на них в суд подать. Пока я не буду этого делать. Пока не надо. Они же сказали, что будет квартира. Да. Они с Глебом развелись, да, Олечка с Глебом развелись. Светленько лучше. Согласна, что мне кажется, не светленько. Ресницы, да, я наращивала. Вот последний раз шла. Я ничего абсолютно не сделала. Вот и мне тоже пишут, что... Обалдеть, ты что? Я вообще-то адекватный человек. Ее просто никто не слушает. Приветик из Беларуси. Привет. Она уйдет да, я Соли Ветер. Нет, она не уйдет. Меня пятница сидит. Да. Сколько у тебя просмотров? 1736. Кристина, ты клевая, да. Спасибо большое. Знаю, но у меня один фиг больше, чем у тебя. Скажите мне анекдот, я посмеюсь. Ты хоть что не говори про меня, у меня все равно больше, чем у тебя. Понятно. Что понятно? Понятно. Вместе ведете. Я вернулась. Нет, не буду вести вместе прямой эфир. Хочу ей просто рассказать своим подписчикам. Нечего абсолютно. Вот посмотрите, она сидит, смотрит на меня, машет рукой моим подписчикам. Ей рассказать нечего абсолютно. Неинтересно. Я таких на проекте называю тухлая. Так вот. А что ж ты с тухлой-то общалась, сучка? Мы же не на проекте. А мы на проекте вообще-то
начали общаться. Да, начали ничего? просто, понимаешь? А, ты решила меня пригреть, Нет, да? Да, я змею на шее пригрела. Да. Машину Оля купила? Нет, но она сейчас в планах купить себе Део Матис красный. Какой, блядь, Какой Оля Деоматис? хочет купить себе Део Матис. Да не дай бог мне этот Деоматис. Крис, Не верьте ей. Я не куплю ничего. Кем Оля работает? Оля работает в московском в перекрестке кассиром. Пик. Дура. Вам пакетик нужен? И это моя подруга. Дура, блин. Минск, привет. Ты куришь? Я курю. Приколюхиваю, да? Что за синий базар? Я абсолютно трезвый, он полетите. Я на самом деле спать просто Передай, хочу. пожалуйста, мне привет, я из Балакова, она меня игнорит. Да, Оля всех игнорит. Балакова, привет. Крис, классная. Чего орете, ребенок спит? Я подарю им Матис. Ребенок вообще-то играет в Sony PlayStation с ребятами. Вообще-то ребенок спит, ты чё? А что пьете сейчас? Пьем? Иванова, привет. Пока. Дерябина не прячется, Дерябина Так. рядом сидит. Оля в натуре тухлая, ты моришь вообще. Конечно, тухляк, блин. Вы думаете, что? Вообще она на проекте задержалась только за счет меня и Глеба. Да, конечно. Ё-моё. Стопудово. А Оля курит. Почему Врёт всё. Да, Чё ты врёшь? в рот возьмешь? Посмотрите, какая она хабалка. Так, Кошмар. какой твой любимый коктейль? Я люблю мартини с соком. Покажи нам, с кем ты разговариваешь. Да вот, с Дерябиной. Привет, Вон она. Полоскова. Привет, приходите ко мне в эфир, у меня интересней. Она сидит У меня дома 1017. и в прямом эфире Да, просто передай мне будет. привет, а там Оля не может мне передать привет. Да, Даш, не обращай мне внимания. Даша Егоренко. Сейчас я пойду Передаю на тебе балкон, привет, моя я сейчас дорогая. пойду на балкон, потому что ты орешь, как Когда будем невменяемая. текилу И всем собрать? передам. О, не знаю, Коваленко, не знаю. Коваленко, почему ты не у меня, скотина? Чтоб не было слышно ее ору. Голос Дерябина узнаю с 1000, согласна. Ну, поспрашивайте, что вам рассказать такого интересного? У Дерябина словесный понос, согласна. Вообще жесткий словесный понос. Как это выгони ее? Она ж моя подруга. Ура, Кристина зависла. Привет, всем привет. Я ушла от Дерябиной, потому что она орет. Очень красивый, спасибо. Как жизнь молодая, как здоровье, все хорошо. Нигде не работаю, сижу дома с сыном, апероль или текилу Sunrise. Коваленко, ты перебежчик просто. То у меня, то у Дерябиной. Я лично апероль. Крис Транс. Странный вопрос. Как проект комментирует отсутствие квартиры? Никак не комментирует. Дом строится, поэтому никто ничего не комментирует. Ты с дома 2? Да, я с дома 2. Мальчик Миша спит. Сынуля спит. Мужики играют в PlayStation. Дом 2. Далер. Что такое далер? Глеб помогает. Дом 2 платят всем по-разному. Училась я в Иркутском государственном университете. Нет, квартиру не буду показывать. На какие деньги живешь? На рекламные. Мужики маленькие детки. Согласна вообще. Ты с парнем живешь? Да, с парнем живу. Покажи Глеба. Глеба здесь нет.
Шалава ты, господи, почему я шалава сразу? Покажи мне Вообще завязано. Мужики играют в футбол. Много получаешь на рекламе, ну, всегда по-разному. Как отрастить волосы такие? Не знаю, у меня просто сами по себе очень хорошо растут. Лилушка прибежала, маленькая девочка. Жене привет. Тананка. На кого училась? Я училась и отучилась на специалиста по рекламе и пиар-менеджера. Глеб приезжает к Мише. Фу, какие-то извращенцы опять в прямом эфире. Писи какие-то, сиси. Мне 24. Бублик проигрывает. А я не знаю, за какую команду Бублик играет, если честно. Они просто так в двоечка играют. Я даже туда не вникаю. Я сижу отдельно, Крис отдельно, Бублик с Саней тоже отдельно. Мы такие разбросались. Квартиру не получила. Самая большая зарплата в доме 2 150 тысяч рублей. С Глебом хорошо общаюсь. Второго ребенка пока не хочу. Надо с одним сначала разобраться. Блин, я так спать хочу на самом деле, просто пипец. Нет, не за день. Зарплата месячная. 150 тысяч рублей в месяц. 150 тысяч у старичков. Сын, да, потихоньку, помаленьку начал болтать. Уже слова какие-то говорит. Носову Катю не знаю. Самая маленькая ЗП 17 тысяч. Иди спать, Борис Луканов. Скоро пойду. Мы с Глебом официально в разводе. Ложись отдыхать. Да сейчас уже буду ложиться отдыхать. Завтра все равно вставать в 6 утра. Мишаня очень рано встает. Я вообще уже забыла, что такое сон. Старички с коммент считают. Ну, не знаю, наверное, как ты долго на проекте находишься. У всех по-разному, я говорю. Я не могу на этот вопрос ответить. Мне платили нормально. На дом 2 не вернусь. Глеб деньгами помогает. Миша в садик не ходит, я его забрала, потому что очень часто болел. Сейчас едем на море, почти на весь август, и потом приедем в конце августа, и уже в сентябре Мишку буду отдавать на море, в садик. Но у нее сейчас фамилия Сердюк Катя. Да, знаю, а что такое? Екатерина Сердюк, да, знаю. А что такое? Замуж когда? Не знаю, не зовут, пока не звали. Ой, у меня телефон сейчас сядет, уже батарейка мигает. А у ведущих, он насчет ведущих, я не знаю. Развелись с Клевым? Давно уже развелись. Квартиру не получила, потому что еще дом строится. Ну как, он может быть уже построен, я просто еще не видела. Еще не сдан в эксплуатацию. Я сейчас снимаю квартиру, да.
Господи, опять короче.